Дорогие друзья, Московский дворец пионеров поздравляет вас с главным государственным праздником страны, с Днем России. Привет, Россия, родина моя, как под твоей нерадостной листвою, и пенья нет, но ясно слышу я незримых певчих пенья хоровое. Как будто ветер гнал меня по ней, по всей земле, по селам и столицам. Я сильный был, но ветер был сильней, и я нигде не мог остановиться. Привет, Россия, родина моя, сильнее бурь, сильнее всякой воли, любовь к твоим овинам уж не вья, любовь к тебе. Изба в лазурном поле. За все хоромы я не отдаю свой низкий дом с крапивой под оконцем, как миротворно в горницу мою по вечерам закатывалось солнце. И весь простор небесный и земной дышал в оконце счастьем и покоем. И достославный веял стариной. И ликовал под ливнями и зноем. Куда ни глянь, кругом друзья. Пусть сильнее крепче ветер, и душу не так и ад. Наплывем сегодня
начиналась не с меча, она с косы и плуга начиналась. Не потому, что кровь не горяча, а потому, что русского плеча ни разу в жизни злоба не касалась. И стрелами звеневшие бои лишь прорывали труд ее всегдашний. Недаром конь могучего Ильи осёдлан был хозяином на пашне. И если тьмы тевтонцев иль Батыя нашли конец на родине моей, то нынешняя гордая Россия сто крат еще прекрасней и сильней. И в схватке с самой лютой войной она и ад сумела превозмочь. Тому порукой города-герои в огнях салюта в праздничную ночь. И вечно тем сильна моя страна, что никого нигде не обижала. Ведь доброта сильнее, чем война, как бескорыстие действеннее жало. Встает заря светла и горяча, и будет так вовеки нерушима. Россия начиналась не с меча, и потому она непобедима. Связанный с тобой, друг и мой, служить России суждено тебе и
бойся атак, спасли мы русский флаг, и дом родной, и наши песни. А то придет беда, с тобою мы тогда отчизну защитим, друг мой. Служить России суждено тебе и мне, служить России.